Иногда Слово Божие, конечно, бывает и питьем, как чистая вода. Но чаще всего библейский прообраз говорит о том, что Слово Божие – это еда, а движение Духа, наполнение Духа – это как питье. Поэтому на всякий праздник люди не только пьют, но они еще, но некоторые еще что делают? Кушать, закусывать, да? Давайте вы сегодня будете закусывать Словом Божьим. Аллилуйя. Ефесянам 1 глава, 7 стих. У меня есть продолжение. Ефесянам 1 глава, 17 стих. Чтобы Бог, это апостол Павел молится за церкви, апостол Павел молится за нас, апостол Павел молится за вас. Аминь? Потому что мы церковь. Нет, я смотрю, вы еще не вернулись. Ты уже вернулась? Нет? Слишком вы тихие. Мне кажется, что вы не здесь. Вы где-то там, в духе. Хорошо, я сейчас вас приземлю. Вернись, пожалуйста. Я тебя жду. Чтобы Бог, Господа нашего Иисуса Христа, Отец славы, дал вам духа премудрости и откровения к познанию Его и просветил глаза сердца вашего, что вы познали. И там перечисляются 3 вещи. Апостол Павел говорит: я молюсь за вас. В данном случае речь идет о церкви, которая в Коринфе. Коринфянская, которая в Ефесе. И вы видите послание апостола Павла к разным церквам. И, конечно, напрямую или косвенно может и относиться к нам. Правда? Я смотрю, вы сегодня не настроены кушать. Вы настроены только пить. Должен быть баланс. Пить и есть. Хорошо. Смотрите. Отец Небесный, во имя Иисуса, мы молимся сейчас, чтобы Дух Слова спустился в этот зал. Мы благодарим за Дух поклонения. Мы благодарим за Дух славы. Мы благодарим за Дух пророчества. Отец, во имя Иисуса, мы молимся, чтобы сейчас Ты открыл дверь над нами, и чтобы Ты спустил Дух Слова. Ибо мы знаем, что Дух один. Ты, Дух Святой, один. Но в свои проявления Ты действуешь как Дух пророчества. Ты действуешь как Дух поклонения. Ты действуешь как Дух молитвы. Ты действуешь как Дух сновидения. Ты действуешь как Дух истолкования. Ты действуешь как Дух исцеления. Ты действуешь как Дух освобождения. Ты действуешь как Дух Слова. Ты действуешь как Дух воскрешения мертвых. Действуй сейчас, мы просим, как Дух Слова. Мы просим Тебя во имя Иисуса. Мы заранее благословляем Твое Слово, и мы молимся, чтобы Ты коснулся сердца каждого из нас сегодня. Чтобы в этот вечер, после того, как некоторые из нас, и мы все напились в Духе, чтобы мы также приняли хлеб, чтобы мы также приняли пищу, чтобы мы также приняли мясо, чтобы мы также приняли манна во имя Иисуса Христа. Коснись сердца, открой наши глаза, чтобы нам видеть Твое Слово. Открой наши сердца и наши уши, чтобы нам слышать Твое Слово. Открой наши сердца, чтобы нам разуметь тайны Твоего Слова. Во имя Иисуса мы молимся. И весь народ скажет: наконец-то вы спустились. Слава Господу. Итак, я читал о том, как апостол Павел говорит, что он молится за церкви. Какая церковь? Церковь в Ефесе. Аллилуйя. Конечно, косвенно относится и к нам. Церкви бывают разные в духе. Все церкви, которые от Иисуса Христа, все братья и сестры, мы все одно. Аминь.
Но в проявлении Духа мы отличаемся, потому что рука действует не так в теле, как и глаза. Да? Ухо действует не так в теле, как язык. Да? Итак, нос действует не так в теле, как нога. Поэтому они все в одном теле, пропитаны одной кровью, духом, но они разные в своем проявлении. Аллилуйя. Они дополняют друг друга, они делают, совершают разные действия, но они всем этим обогащают одно тело. Они развивают одно тело. Так же и мы. И поэтому это слово относится и к нам. Церковь, которая была тогда во времена апостолов, и церковь, которая сегодня, это одно и то же. Это продолжение. Поэтому некоторые слова, конечно, напрямую относятся, а другие повествования апостолов относятся к нам косвенно, смотря в каком состоянии мы находимся. Когда мы находимся в процессе питья духа, тогда слово к нам от апостола Павла будет то слово, которое он писал к Коринфе. Да? Когда мы чуть-чуть повзрослели в духе, то Господь побудит апостола Павел, чтобы он написал слово к нам через слово к Коринфе и не к Ефесянам. Понимаем, да? Итак, слово к Ефесянам, в Эфесе. Это был город, где апостол Павел, один из городов, где апостол Павел совершал крусейд, служение. И он, конечно же, и обосновал эту церковь там. Но в это время, когда он пишет, Павел находится в тюрьме. Вы видите, это послание будет отличаться от других посланий, которые вы видите от апостола Павла. Это послание очень короткое, и близнец это послание к Галатам. Вы здесь? И еще близнец это послание к Колоссянам. И считается, что именно в то время, когда апостол Павел был в тюрьме и писал, церковь Галат, церковь в Эфесе и в Колоссе были более зрелые церкви по отношению к другим церквам в других городах. Поэтому это послание короткое, и он говорит здесь более глубокие вещи, которые он не мог писать Галатам или Колоссянам. Он написал в Эфесе, потому что эта церковь, они научились не грешить, эта церковь, они научились питаться, пропитываться духом, они научились любить друг друга, они научились то, в чем развивалась церковь Коринфе, да, послание Коринфе очень длинное, потому что он учит, как пророчествовать, как не завидовать друг друга, как не разделяться, что я Валентинова, а другой говорит, я Григорьевна. То есть, чтобы не то есть, вы видите, там он много говорит, но к Ефесянам он говорит очень коротко и говорит емко. И сразу он говорит, я молю за вас, чтобы Бог дал вам дух премудрости и откровения к познанию кого? Бога. И в то же время, чтобы Бог просветил глаза сердца вашего, чтобы вы начали видеть. Он перечисляет 3 вещи, что вы должны видеть. Есть познание Бога, который приходит через дух премудрости и откровения, но есть просветление, которое дается, чтобы мы могли знать, кто мы и что мы имеем. Скажи аминь. Хорошо, я повторю. Есть дух премудрости и откровения. Это то, что многие мы любим, дух пророчества и то, и другое. Видим видение, видим сны, пророчествами, истолковываем то и другое. Это дух премудрости и откровения, который приносит все это. И все это делается, и Бог дает нам, чтобы видеть дела Божьи и познавать Бога еще больше. Аминь. Поэтому он говорит, чтобы Бог дал вам дух премудрости и откровения к познанию Его. Итак, церковь в Эфесе уже была зрелая церковь, у них не были такие конфликты, как в Коринфе. Они были зрелыми, они много чего делали правильно. Апостол Павел слышал и видел их, понял, что они созрели, но еще не дозрели. Чего-то им не достает. И он пишет им 2 вещи в основном. Чтобы Бог дал им, он даже говорит, я молю за вас, чтобы Бог дал вам дух премудрости и откровения. У меня вопрос, неужели все это время, если эта церковь была уже зрелая, у них что, не было пророчества, не было откровения, не было познания? Было. Было. Но почему-то опять он молится, говоря, я молюсь, чтобы Бог дал вам дух премудрости и откровения. Вы знаете, когда Бог что-то нам дает, Он дает нам по мере по уровню.
Да? Поэтому он дает нам духа, завтра он будет давать нам духа, того же духа послезавтра. Он дает нам меру. Вы понимаете, да? Поэтому апостол молится, потому что он видит, что мера благодать и мера духа откровения, которые имеет, они недостаточны. Понимаете, мы можем иметь меру духа, мы наполнены духом для того, чтобы видеть видение. Мы можем быть наполнены духом, чтобы пророчествовать. Мы можем быть наполнены духом, чтобы изгнать бесов. Мы можем быть наполнены духом, чтобы что? Исцелять больных. Мы можем быть наполнены духом, чтобы пророчествовать. Мы можем быть наполнены духом, чтобы проповедовать. Мы можем быть наполнены духом, чтобы творить добрые дела, благочестие и так далее. Да? Аллилуйя. Но мы можем быть наполнены духом, чтобы иметь более глубокое познание Бога. Наш пастор Валентин часто на ассоциации говорит о познании Христа. Об этом я говорю, я знаю, что он говорит об этом часто вам. Именно есть уровень познания. И апостол Павел, несмотря на то, что эта церковь была зрелая, но он все равно молится, чтобы Бог дал им дух премудрости и откровения. У них были уже откровения, иначе они не были бы зрели в духе. Но требовалось глубину именно духа премудрости и откровения. Скажи аминь. И в данном случае не для того, чтобы они проповедовали, не для того, чтобы они пророчествовали, не для того, чтобы они видели видение, но для того, чтобы они познавали Бога. Послушайте меня, пожалуйста. Бог дает нам духа, наполнять нас благодатью по нарастающей. Он начинает открывать нам вещи. Когда Он дает нам дух премудрости откровения, люди начинают видеть видение. Люди начинают пророчествовать. Они начинают двигаться в духе и высвобождать помазание. Это уровень такой. Когда Бог видит, что мы уже стали чуть-чуть зрелыми в этом, тогда Он дает нам этот же дух в глубину. Он дает нам дух премудрости откровения, чтобы познавать теперь Бога. Сначала Бог допускает, что мы познали движение духа. Сначала Бог дает нам благодать, что мы познали, что такое пророчество, как исцелять больных, как изгонять бесов. Да? Позже, когда мы созреваем в этом, тогда Бог начинает давать нам благодать и дух благодати, чтобы начинать действительно познавать Его. Поэтому люди могут изгонять бесов. Это не значит, что они познали Бога. Да, они дети Божьи. Они наполнены Духом Божьим. То, что течет через них, это помазание от Бога. Там Дух Господень. Но в познании Бога, может быть, они еще младенцы. Вы меня не верите? Давайте обратимся к Писанию, посмотрим Коринфе. Когда Павел пишет церкви Коринфе, он говорит, вы не имеете недостатки в вопросе даров. Какие бы дары я ни назвал, у вас есть действия. Они пророчествуют, они изгоняют бесов, они то и то и то. Но он говорит, вы еще младенцы. Видите? Но когда он говорит и пишет церковь в Ефесе, он о младенце не говорит. Он даже говорит, что вы уже посажены во Христе. Это глубокое откровение. Но его заботит о том, чтобы они еще больше познавали Бога. Я молюсь за тебя, чтобы Бог начал взвешивать тебя, и чтобы скоро, очень скоро, начали изливать познание Господа. Скажи аминь. Или ты желаешь только пророчествовать? Или ты желаешь только изгонять бесов? Аминь. Аллилуйя. Слава Господу. Я знаю, что в этом доме много говорится о познании Бога. На самом деле я не говорю ничего нового, но я хочу расставить некоторые вещи по полочкам. И дальше он говорит, и я также молюсь, чтобы Бог просветил глаза ваши, чтобы вы начали знать. Почему-то там не написано, чтобы Он просветил глаза ваши, чтобы вы начали видеть. Он говорит, чтобы Он просветил глаза ваши, чтобы вы начали знать. Написано, чтобы вы познали, да, к чему вы призваны. Чтобы вы познали богатство славы наследия. Чтобы вы познали силу, которую вы имеете внутри. Чтобы вы познали. Подожди. Мы-то по логике человеческой понимаем так. Если мне открыли глаза, чтобы меня видеть, да? А он говорит,
что глаза ваши откроются, просветление придет, чтобы вы познали. Поэтому в Библии глаза играют большую роль в разных направлениях. Слово «видеть» в Писании не означает видеть, как вы меня видите. Вы знаете, что вы можете меня видеть, но не видеть. Иисус сказал, у кого есть глаза, чтобы видеть, что сделает? Пусть видит. У кого есть уши, чтобы слышать, пусть слышат. Люди, которые он проповедовали, сидели там и крутились вокруг него, большинство имели глаза чёше, они видели. И они слышали его. Не глухие были. Глухие он исцелял. Но он говорит, у кого есть глаза? Господь, у меня же есть глаза. То есть человек может иметь глаза, чтобы видеть, но не видит. Слово «видеть» в Библии имеет разные понимания. Первое. Это то общее, которое мы знаем. Видит, как мы видим друг друга, да? Рубашка там, очки и то и другое. Это тоже видит. Есть другое видит, когда мы видим духом. Когда какая-то сестра тут часто видит видение. Как только закроет глаза, видит, как ангел ходит туда-сюда. Ее здесь нет сегодня. Если видит, да, тоже видит. Видите? Это точно называется видит. Видит видение, видит сновидение и то и другое. Но есть другой видит. Когда, есть 4-5 уровень. Когда, например, мы сидим здесь, и заходит человек, стоит там, и ведет себя как-то. И когда я смотрю, и пастор подходит мне и говорит, Григорий, ты видишь? Я говорю, да, я вижу. Нет, ты не то видишь. Я вижу, что этот человек, скорее всего, вор. Видите, он не начал воровать. Но по того, как ведет себя, да, он посмотрел, и видит, что, скорее всего, этот человек, что? Вор. Как он это видит? Он ничего не говорит, он не начал красть рядом с нами. Видите? То есть он наблюдает и видит. То есть что-то он видит, аллилуйя, который я не вижу. И он сообщает мне, этот человек, скорее всего, вор. А почему ты видишь? Я же не вижу, что он ворует. Он вообще не разговаривает, стоит там, что-то делает. Он говорит, нет, я вижу, что он вор. Видите, он использует слово «видеть». Это какой пункт? Третий, да? Есть еще видит. Когда человек читает Писание и смотрит на то, как люди живут, он видит времена, сроки, судьбы людей. Ему не нужно обязательно слушать голос Бога. Он читает Библию и смотрит на жизнь или на себя, он видит. Иисус как раз так и видел чаще всего. Смотрите, если еще видит, который апостол Павел говорит здесь, это должно называться, должно прийти через движение Духа. Я об этом буду молиться сегодня. Я молюсь, чтобы когда мы закончим это слово, через полчаса Бог коснулся тебя, вот эта благодать, которая приносит просветление, пришла к тебе, скажи аминь. В нашей культуре слово просветление немного понимают это. Некоторые говорят, ну это оккультисты используют это слово. Это же слово используется в Библии. Павел говорит, я молю за вас, чтобы Бог просветил глаза ваши. Он не говорит о глазах физических. Он говорит о других глазах. Братья и сестры, давайте я подброшу вам некоторые пишут, которые заставят вас подумать и молиться много. Смотрите. Вы знаете, что в Библии написано, что Бог вывел нас из царства тьмы. Куда? Царство света, который царство возлюбленного Сына Его. Аминь. То есть, будучи во тьме, на то и тьма, что люди во тьме не видят. Правда? Поэтому написано, что враг, Бог века сего, ослепил умы людей. Почему? Потому что все нерожденные свыше находятся в лагере дьявола, который называется царство тьмы. Это значит, что они там не видят. Когда мы спасаемся, и Бог возрождает нас, Он окунает нас в другое царство, Иисуса Христа, которое есть царство свет.
Правда, да? Если есть свет в доме, значит, мы начнем что делать? Видеть. Сюрприз находится здесь. Вы знаете, человек может быть в доме, где горят все люстры очень ярко, но он может не видеть. То есть первая причина, от чего человек может не видеть в определенной местности, это отсутствие света. Правда, да? Похоже на людей, которые еще в миру. Отсутствие света, они не видят. Человек может иметь хорошее зрение, но если там мрак, он не будет видеть. Теперь мы переводим человека в место, где есть яркий свет. Он должен видеть. Если он не видит, значит, у него что-то с глазами. То есть, когда Бог привел нас в Царство Сына Своего и возродил нас, почему-то апостол Павел молится, чтобы у христиан, которые зрели в духе, Бог просветил глаза, чтобы они начали видеть, что они были слепыми, они же в Царстве Божьем находятся. Нет, вы меня не поняли. Почему-то он молится, чтобы в церкви, зрелой церкви, я с этого начинал, чтобы Бог просветил глаза, чтобы они начали видеть. Подожди. Чтобы они начали разуметь. То есть глаза разумения, у человека есть много пар глаз. Есть глаза разумения, есть глаза сердца, есть глаза веры. Есть... Вы знаете об этом, да? Конечно. Вера, которая видит, сердце, которое видит. Это все написано, глаза сердца, глаза... Смотрите. Почему? Это означает, что видит, от видеть рознь. Человек может видеть, но не видит. Он может находиться во свете, но не видит. Поэтому есть такая песня, которая была раньше. Возведи меня, как там пели, на высоте твоей, и во свете твоем увижу свет. То есть иногда надо, чтобы Бог умножил свет над нашими глазами, чтобы они действительно начали видеть. Начали видеть. А что же сделал? Теперь я начну свою тему. Это был вход в тему. Что же сделал так, что зрение о том, чтобы видеть в Библии, особенно в Новом Завете, очень много говорится. Давайте прочтем Библию. У вас Писание есть? 2, 3, 4. Не приносите Писание, да? Писание у вас есть для всех. Ну ладно. Бытие, 3 глава. Я читаю с 1 стиха. Змеи были хитрее всех зверей полевых, которые создал Господь Бог. И сказали змеи женщине, подлинно ли, сказал Бог, не ешьте от никакого дерева в раю? И женщина сказала, плоды из деревьев можем есть, только плодов дерева, которые среди рая, сказал Бог, не ешьте их и не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть. И сказал змей жене, нет, не умрете. Но знаете Бог, что в день, в который вы вкусите их, откроются глаза ваши. Правда? И вы будете как боги, знающие добро и зло. Видите? Откроются глаза ваши, и вы будете как боги, и будете знать, что они до этого не знали. Добро и зло не знали. Поэтому написано, и Ева, посмотри, что дерево хорошо для пищи, приятно для глаз, и вожделение, дает знание, и сорвала с него плода, съела и дала мужу, они съели, и открылись у них глаза, и узнали. Здесь мы что-то не улавливаем. Бог создал первых людей. И вообще по духу Адам и Ева – это сын и дочь Бога. У них не было физических родителей, их родители – это Бог. Как Иисус сын Божий, так и Адам сын Божий.
Поэтому Иисус назван последним Адамом. Потому что тот был первым Адамом. Как Бог мог создать или родить своего первого ребенка слепым? Потому что мы читаем, змей сказал, когда вы съедите, вы станете зрячим. Значит, они были слепы. И написано, когда они съели, у них открылись глаза. Алло, вы здесь? Все, что делает Бог, Он делает в совершенстве. Почему первый ребенок Бога, первый Адам, был слепым? Подождите. Написано, что когда они съели, у них открылись глаза. Библия лжет. Теперь вопрос. А какие глаза у них открылись? И какие глаза были слепы? Они же до этого были зрячими. Потому что прежде начали разговаривать, или когда разговаривает Ева с змей, змей задает вопрос. Ева отвечает. Значит, зрением отец показал им, где это дерево находится, как оно выглядит. Поэтому она показывает пальцем, вот это дерево. Они видят, они ходят в саду, они видят. Почему это написано? Как только они съели от этого дерева, они стали зрячими. Слово зрячие стали, означает, они были слепыми. Подожди. Они же не были в царстве тьмы. Они были в царстве Божье, чем были в Эдеме. Как можно жить в Эдеме, в присутствии Божьем и быть слепым? А каким образом тогда они двигались? Аллилуйя. Я молюсь сегодня, что Бог открыл. Вопрос в том, что физически Адам и Ева не видели. Адам и Ева в саду до грехопадения они видели через духовное зрение. Вы со мной? Итак, у них вот эти глаза физически были открыты, хлопали, как я. Но когда они смотрели куда-то, они видели духом. Поэтому видите людей, некоторые люди имеют такую благодать, что они видят открытое видение. То есть он смотрит, и он видит двойной мир. Правда, да? Некоторые сумасшедшие так видят. Они видят, но они видят, что других вещей, которые... Вы мне не верите? Ну хорошо. Помощник пророка Елисея, 4 царство, мы читаем, когда пришли арестовать Елисея, помощник его, слуга написано, вышел, Гейзи. Говорит, нас, все, караул, что нам делать? Сказал, успокойся, те, которые с нами больше сильнее, тем, которые ты видишь. Сказал, Отец Бог, открой ему глаза. Он не стал закрывать глаза, как смотри, так смотри. И вдруг он заметил, что кроме того, что он видел до этого, он еще видит дублер, он видит другую картину. То он не понял, как это произошло. Видите? То есть Адам и Ева были слепыми. В то же время они были зрячими. То есть глаза у них были физически, но через глаза их дух видел. А их душа не видел через глаза. То есть их тело не видел. Вы со мной? Поэтому, когда они съели, они стали слепыми духовными глазами. И они стали зрячими физическими глазами. Бог есть дух. Когда Он создал их, Он дал им все духовное. Поэтому они видели духовное, разговаривали духовное, понимали язык Бога духовно. Поэтому они даже понимали животные духовно. Но когда они согрешили, их физические глаза открылись. Плоть начали видеть, а дух перестал видеть. Поэтому, когда Бог выдворил их из сада, они глаза физические, они продолжают смотреть. Но теперь-то, когда они смотрели, они не могли видеть ни ангелов, ни Бога, которые они видели вечера и третьего дня. Они видели только пейзаж. Вот оттуда и начались проблемы. Поэтому, послушайте меня внимательно. Когда Бог ведет нас из царства тьмы в царство света, да? Мы входим в то место, где есть свет. То есть, по сути, мы должны видеть. Но вы заметите, что мы не видим. Я издалека начал.
Когда Бог начал работать с нами, самое первое, что происходит, Он начинает открывать нам глаза. Это те глаза, которые дьявол связал. Поэтому Коринфянам Павел говорит, люди, которые в миру, сатана ослепил умы их. Поэтому, когда мы спасаемся, Бог сразу начинает работать, чтобы открывать глаза нашего духа, глаза нашего ума. Но, когда мы продолжаем жить с Богом, мы можем не видеть. Но я вас не люблю, мы читали об этом, чтобы Бог просветил глаза. Потому что видит от видеть розны. Итак, смотрите. Адам и Ева были зрячими духом, но они были слепы плотью. После грехопадения они стали зрячими плотью и стали слепы духом. Видите силы греха. Итак, моя цель открыть 3-4 причины, от чего даже очень глубоко верующий 20 лет в церкви может не видеть. Самое первое – это грех. Что такое грех? Грех означает ослушаться Бога. Грех делает человека слепым. Глаза у него моргают. Он может читать то, что написано там. Но сердцем, духом он не видит. Чем больше человек погружается в грех, чем больше он становится незрячим. Первый удар, который приносит грех на любого человека, будто даже самый Папа Римский. Если глаза начинают притупляться в духе. Если ты будешь оставаться в этом грехе, скоро, очень скоро, ты будешь думать, что ты видишь духом, на самом деле не видишь. Давайте я скажу чуть-чуть некоторые вещи. Если у кого-то есть привилегии, то есть Бог дал благодать, который дает тебе глаза видеть видение пророческие, сновидения пророческие. Если будешь оставаться в грехе, эти глаза откроются. Послушайте меня очень внимательно. Каким образом они откроются? Ты будешь продолжать видеть, но ты будешь видеть не то, что Бог показывает. Будешь продолжать видеть то, что враг показывает, или твоя собственная плоть. Поэтому люди, которые ревнуют о пророчестве, их надо учить. Грех и пророчество – это враги, люди. Да, Библия, конечно, говорит, что мы все много согрешаем. Поэтому мы сразу же прибегаем, чтобы освящаться и просить Бога прощения или у людей. Аминь. Но если человек не старается, а остается в этом состоянии, этот грех притупляет его зрение. Скоро он будет слепым там, где он видел. А если он будет видеть, продолжать видеть, то он начнет видеть дела плоти, и он начнет видеть бесовские видения. Я не буду переходить на пример. Первый, скажи грех. Скажи грех. Аллилуйя. Второй, что делает еще слепым, о котором мы читали? Вы помните, какое место Писания мы читали? Бытие, 3 глава, да? Они съели и открыли свои глаза. Когда что-то одно открывается, что-то другое закрывается. Правда? Братья и сестры. Правда, правда. Когда что-то одно открывается, что-то закрывается. Что-то открывается, Когда что-то закрывается, что-то открывается. Жизнь – это всегда туда-сюда. Давайте и даст вам. Пустите хлеб по водам, вернется. Брось в небо, упадет. Молись, отвечу. Проси, даю. Ищите, найдете. Мы должны это понимать. Дверь открывается для входа и выхода. Когда для кого-то дверь закрылась, значит для кого-то дверь открылась.
Если ты услышал, что у кого-то дверь закрылись, значит, у кого-то дверь открылась. Хорошо. Еще хлеб. Итак, первое, что делать, что даже дети Божьи могут оставаться в слепоте, это грех. Пусть Бог поможет нам не оставаться в грехе. Аминь. Аллилуйя. Второе. Что еще Адам и Ева сделали? Или Ева первая? Она съела, потому что дьявол сказал. Второй. Пусть Бог даст всем нам милость и благодать, чтобы не принимать всякое учение и всякую теорию. Я, конечно, об этом заранее не говорю с пастором, но я глубоко убежден, особенно в время, в котором мы живем сейчас. Бог начал забирать интернет из рук дьявола, чтобы передать интернет в руки детей своих. Аминь. Поэтому, видите, используя времена карантина, все вышли в эфир. Вы заметили, даже те, которые мы не видели, вышли. Но мы должны быть осторожны. Потому что не всякая проповедь, послушай меня внимательно, открывает тебе глаза. Не всякое наставление поможет тебе. Не всякое пророчество поможет тебе. Григорий, что ты хочешь сказать? Что многие, которые пророчествуют и проповедуют в интернет, они от дьявола? Нет. Нет. Может быть, много из них, они говорят какую-то истину и какую-то правду. Но эта правда может закрыть тебе глаза. Вы меня не верите, но посмотрите. Дьявол сказал, когда вы съедите, глаза откроются, когда вы съедите, вы будете как боги. Когда Бог появляется, читайте дальше. Бог сказал, Адам, что ты сделал? Он дал выговор. И потом собрал триединство свое и сказал, Адам теперь-то стал как один из нас. Знает добро и зло. Начал видеть по-другому. Кто это пророчество до этого? Сатана. Значит, он сказал правду. Бог сказал, когда вы съедите это, вы умрете. Сатана сказал, позже, когда вы съедите, откроются глаза, вы будете знать, как только они съели, какое пророчество первое исполнилось. Который... Алло, вы здесь? Они даже не упали там, не вздохнулись, не умерли. Пророчество Бога, конечно, включилось в процессе, но явление пророчества, какое пророчество прежде всего дало о себе знать? Какое слово сработало, Божье или сатанинское? Сатане тут же раз глаза открылись. Правда? Раз они узнали добро и зло. Бог позже подтверждает это, что дети теперь узнали добро и зло, стали как один из нас, как боги. Сатана сказал, вы будете как боги. Бог подтверждает это. Аллилуйя. Не всякое пророчество, которое кто-то подтверждает, приходит от Бога. Скажи аллилуйя. А почему вы такие печальные? Думайте. Думайте с улыбкой. Однажды два ученика Иисуса, после того, как Иисус был распят, на третий день, они покидали Иерусалим, идти в свой город Маус, потому что они там жили. И они шли, Иисус после воскресения изменил вид. И подошел к ним и спросил, молодые люди, двое ходили, а чего вы идете, рассуждая между собой, и такие печальные? Как и вы. То есть воскресенье, Иисус воскрес. Это все окончательная победа, радость. Они должны были ходить вот так, воскрес. Они ходили вот так. Мы-то думали. Разочарованы вообще хуже разочарования. Мы-то думали. Ты откуда приехал? Понаехали. Недавно ты в этот город, ты не знаешь, что было. Мы-то думали. Ходили и плакали. Иисус сказал, вы что? Это день радости. Какая радость? Убили его. Мы-то думали.
Молодец. Я перешел сюда идти в печаль. Это один твой радость, потому что сегодня я помолюсь Богу, который я служу Духом моим. Что-то будет двигаться в твоей жизни. Завтрашний день изменится для тебя. Потому что когда завтра ты проснешься утром, ты заметишь, что ты другой. Ты заметишь, что ты видишь мир не такой. Ты заметишь. Скажи аминь. Скажи аллилуйя. Скажи аллилуйя. Скажи аллилуйя. Итак, первый – это грех. Аллилуйя! Как мы получаем рецепт? Мы просто просим прощения у Бога, раскаиваемся в пепле праха, и Бог освящает нас, потому что святой да освящается еще. Аминь. Второй – это то, что ты слышишь. Мы живем в это поколение, где апостол Павел говорит, посланник Тимофей, что будет высвобожден больше, чем раньше, многочисленных духов обольстителей. И будет очень много учения бесовских, написано в Библии. И это время, уже давно живем в это время. Поэтому учение бесовские не всегда ты услышишь, сразу пугает тебя. Нет. Учение бесовские может выглядеть как очень благословенная проповедь. Пророчество бесовские может выглядеть, даже завтра уже сбылось. Я же читал об этом. Сатана сказал, откройся глаза у вас, будете знать то. Как только она вкусила и проглотила, тут же она заметила, что она видит по-другому. Она заметила, что он заметил, что он голый. Как это? Тут же быстро. Но умирать, о котором Бог пророчится, они не начали умирать. Но то, что сатана пророчится, сразу исполнится. Учение бесовские на сегодня, они очень похожи на учение Бога. Я молюсь во имя Иисуса, чтобы в этом доме, где мой брат пасет вас, чтобы Бог дал вам видеть. Скажи аминь. Это время хорошее, но очень опасное. Всегда, когда приходит пробуждение или время прорыва, появляется рядом с этим пробуждение сатаны. Когда вы посмотрите те страны, где есть сильное пробуждение, там очень сильное заблуждение рядом. И они очень похожи. Второе, что закрывает глаза детей Божьих, это принятие всякое псевдоучение христианское. Будьте внимательны, от чего мы питаемся. Дерево дает плоды. Не от всякого дерева надо принимать плоды. Есть плод, который ты вкушаешь. Знаете, кто такое дерево? Дерево – это человек. Библия – дерево – это прообраз человека. Не от всякого дерева надо вкушать плоды. Вообще, в своей церкви, в церкви, где я служу больше, я стал учить и подсказывать. Это не закон, это просто подсказка и совет. Слушай тот пастор, который Бог поставил в твоей жизни. Потому что он даст отчет Богу за тебя. Поэтому у него есть страх и будет стараться делать все правильно. И да поможет нам Бог. Но, кроме этого, должно быть у тебя хотя бы еще 2, максимум я допускаю, 3. 2-3 людей, которые ты еще можешь питаться. То есть через интернет, через кого-то еще, в другой церкви. Но сегодня мы видим, ребенок стоит, приходит в церкви, послушай, ура, амес, пастор, пошел, включили интернет. Так, это из Африки, мне нравится. Вот это из Кореи, мне нравится. Вот это пророчество было сказано в таком-то году. Ты приходишь к нему, там список пророчеств, список проповедей, список учителей, список. А тот сказал то, а то. Наш пастор сказал не то, мало знает. Вот это самое крутое из Америки. А откуда ты знаешь? А у меня Дух Божий, Он дает мне внутреннее свидетельство, что теперь это мой учитель. А пастор наш, он пока догонит его, я лучше буду у него.
Если ты был бы готовый принимать ту пищу, которую тот дает, он был бы твоим пастором. Вы думаете, что Бог трудно взять его из Кореи и привезти сюда? Нет. И поменяться местами? Нет. Но он это не делает это. Почему? Значит, тебе подходит та пища, которая звучит здесь. Ну, конечно, в добавлении, потому что мы люди, мы любим еще чуть-чуть разнообразие, да? То есть мы ели борщ дома или солянку, но потом по пути мы еще перехватили конфеты. Так, можно. Но должно быть у тебя максимум 2-3 человека. И при том, после этого, надо делиться. Пастор сказал, время от времени я слышу такой проповедник. Он говорит, пастор, как ты думаешь? Сегодня, понимаете, церковь – это армия. Вы когда-нибудь в армии видели, что полковник стоит, и за ним ту команду, которую дали ему, и когда полковник идет, ведет за собой команду, и тот пошел к другому сержанту, что-то там узнать, наш полковник не прав, я лучше пойду к этому. Это выстрелят. Я вам говорю правду. У тюрьмы будет. Потому что когда полковник ведет, он не имеет, он должен, есть сэр, он должен слушаться. Я напугал вас. Ну хорошо, сегодня не о церкви, потому что один из предназначений или устройства церкви – это не только семья. Иногда церковь – это семья, иногда церковь – это школа, иногда церковь – это армия. В Библии написано об этом. А в армии есть субординация, и ты не можешь мотаться туда-сюда, потом говорить, а пастор не то говорит, мало знает, я пойду более помазан. Тогда уходи отсюда. Нет, я вас не выгоняю. Вообще, это не мой дом. Я подумал, что я нахожусь у себя. Я там иногда так говорю. Да? Можете уйти, я вас не держу. Но, о чем я говорю? Как бы я не усугублял эту ситуацию, но это факт, это истина архиважна на сегодня. Архиважна на сегодня. Есть очень много библейских учений, которые вошли в христианстве, которые, если не имеешь зрения, не увидишь это. Не кушайте, откуда попало. Как бы все казалось точно. Я читал об этом. Сатана сказал, глаза откроются, тоже открылись. Вы будете как боги. Бог сказал, они стали как мы. Бог подтвердил это. Значит, Сатана не солгал. Есть истина, которую ты должен слушать в нужное время. Есть учение, которое тебе надо принять в каком-то соответствии росте духовно. Конечно. Иногда то, что тебе надо принять через год, ты принимаешь это сейчас, несмотря на то, что это от Бога, это может закрыть твои глаза. Вообще, скажу вам правду, я верю, когда я был там, и Бог назначал эти деревья, Он сказал, от этого дерева я смотрел и увидел, как Бог сказал, от этого дерева больше пока не кушаете, от этого дерева жизнь, они были рядом. Как вы думаете, любящий Создатель, любящий Бог, который не желает терять нас из-за своей любви, 100% любовь к людям, Он возьмет плохое дерево и посадит в раю. Знаете, в рай? Место присутствия Божьего, место веселья, место, где нет болезни, место блаженства. И Бог посадил это дерево туда. Он говорит, когда вы кушаете, вы умрете. Как вы думаете, любящий Бог, неужели Он специально принес в этот сад яд, чтобы убить своих собственных детей? Я думал за вас. Да. Потому что когда ты смотришь на логику любви Божьей, не похоже на него. Но почему тогда Он посадил это дерево там? Давайте я помогу вам очень быстро. Мы родили ребенка. Ребенок растет. Ребенок примерно 2 года в доме. Но в доме мы также можем приносить, чтобы готовить, резать мясо, резать лук. Мы приносим очень ножи какие? Острые ножи. Мы не скажем, мы не можем взять ножи острые. Потому что у нас маленький ребенок 3 года. Он все пробует по зубу, порой решит себя. Не надо в наш дом. Больше не будет ножей, пока ребенок не станет 10 лет. Мы так делаем? Нет. Но однажды, когда этому дитя, которому говорят, не приближайся, не трогай,
когда ему будет 15 лет, и мы даем ему хлеб резать, что мы скажем? Возьми нож, режь. Правда? Это значит, Бог посадил это дерево для определенного времени. Поэтому некоторые учения должны соответствовать уровню духовного роста. Кто может знать твой духовный рост? Твой пастор. По возрастанию 2 человека будут знать. Но о Боге, конечно, мы не говорим, он все знает. Мы говорим о людях. Твой пастор. И позже, чуть-чуть, кто-то еще узнает свой духовный рост твой. Кто это? Алло? Ну, я понимаю, что скоро 9 часов, я заканчиваю. Кто это, кроме пастора, пройдя какой-то путь время, второй, кто-то еще будет знать твой духовный рост. Это кто? Это не экзамен, не тряститесь. Кто еще будет знать? Мой Бог же сказал, что он все знает. Он так и знает. Правильно. То есть пастор сначала узнает. Поэтому, видите, порой говорит, а почему пастор наш учит только об этом, порой, а он жалеет вас. Он чувствует уровень. Зачем? Потому что еда хорошая, не в нужное время может соблазнить. И Иисус однажды сказал, кто не будет есть мое тело и не будет пить мою кровь, не может быть моим учеником. Сколько учеников он потерял? 70. Видите? Потому что он сказал это истины, которые они могли вмешать. Не потому что они плохие, не потому что они не были призваны. Но уровень духовного роста и понимания не соответствует истине, которую Иисус высвободил. Конечно. Поэтому он жалеет вас. Поэтому они говорят, ай-яй-яй-яй, мы слышали там, надо было нам говорить об изгнании бесов, как въезжать в духе, летать над городом. Успокойся. Если тебе это увлекает, скоро ты попадешь под влиянием учения бесовских. Если это нужно, в свое время и ваш учитель будет говорить об этом. И ничего тайного в этом нету. Мы можем открыть все глубины сатаны. Я много знаю в этом плане. Я ничего не говорю в нашей церкви. Я говорю чуть-чуть. То, что они могут понести. Зачем соблазнять детей Божьих? Поэтому не бегите налево-направо. Пожалуйста, не часто выходи в интернет. Проведи время больше всего, прослушивать еще раз то, что вы говорили здесь. Но, как исключение, кого он посоветует, может быть, чуть-чуть на 5 минут Григорий тоже можно посмотреть. Но не увлекайся. Не увлекайся. Хорошо? И читай Библию. И проводи время в молитве. Скажи аминь. Итак, вывод. Второй. Что делать детей Божьи слепым? Теперь вы поняли, куда я шел. Что, кроме греха, что еще? Учение. Не обязательно бесовские, потому что мы сразу можем не знать. Разные учения. Ограничивайте себя. Понимаете, мы живем в такое время, где я слышу очень много проповедей. Говорят, сегодня такой взрыв учителей, надо везде питаться. Вы что? Вы что? Возьмите овечку, пустите на улицу, скажите, иди ешь, где хочешь. Через 2 часа тебе позвонят, что там кто-то лежит. Конечно, потому что наглотался, тухли, не знаю. Конечно. Конечно. А это прообраз смешной, да? Но это же ты дух, который Иисус искупил потом и кровью. И он не желает тебя потерять. Поэтому даже в церкви люди могут, если не знать то, о чем я говорю, поступать неправильно. Поэтому некоторые отпадают от церкви. Некоторые начинают видеть видение, непонятно откуда. Да, вы тут уже остались. Я слышу такой учитель, вдруг во время слышания дух сошел на меня. Не так, как там у тебя, Григорий, а по-другому. Я посмотрел, и видел ангелы такие, и видел ад такой, и не сплю, не ем, только вижу видение. В больницу пора. Или вышить веру за освобождение. Конечно. Смеяться разрешается. Хорошо. Это второй. Третий. Когда вы съедите, вы будете как боги. Вы будете знать. Не всякое знание надо иметь. Не стремитесь иметь все знания сразу.
Некоторые знания могут закрыть ваши глаза. Те, которые были открыты, закроются. Те, которые Бог не хотели открыть, откроются. И они начали видеть то, что Бог не планировал им видеть. И дальше, что еще было, вы помните, да? Мы читали. Что еще было, которые сделали так, что они стали слепыми, с одной стороны, а зрячие с другой стороны. Итак, грех, наставление плохое от сатаны. И что еще? Что еще мы там видим? Непослушание, да, непослушание. Что еще? А? Что еще? Что еще? Подскажите мне. Слава Богу. Слава Богу. Скажи любопытство. Скажи любопытство. Именно любопытство погубили многих христиан. С одной стороны, любопытство очень хорошая вещь. А с другой стороны, любопытство поведет тебя не туда, куда надо. Иногда не надо видеть некоторые вещи. Вы меня слышите? Иногда не надо видеть некоторые вещи. Что она творила? А что она там делала? А ты слышишь об этом? Иногда не надо знать, видеть некоторые вещи. Любопытство. Ей любопытно стало. А как не съесть такое? И то дает, и третий дает, четвертый. И набросилась. Аллилуйя. Скажи любопытство. Я заметил, что христиане очень любопытны. Мне кто-то пришел, рассказывал мне, сказал, ко мне пришел один брат в церкви. Он говорит: пастор, я уже 2 года здесь, вот я даю десятину. Сегодня я пришел знать, куда вы деваете мою десятину. Расскажите мне, чтобы я узнал. Потому что я слышу то, я вижу то. Нет, что-то тут не то. Я хочу знать, куда же вы деваете мою десятину. А другая сестра пришла и сказала: я помню, я знаю, что вы десятину накапливаете. Поэтому там же написано, давайте даст вам. Поэтому теперь я пришел забрать обратно то, что вы накопили. И свои десятины. Любопытство может вернуть нас не туда, куда надо. Аминь. Итак, последнее место Писания на сегодня. Я не буду читать, я буду перефразировать, чтобы не забрать время. Смотрите. Однажды у Авраама родился ребенок от Агары. Агары, да? И Агар начал вести себя неправильно перед Сарой. И Сара сказала: мне это поведение не нравится. Надо вышвырнуть ее отсюда. Это не понравилось Авраама, но Бог сказал, чтобы этот огонь утих в твоем доме, сделать то, что Сара говорит. И как не хотелось, он собирал некое имущество и дал им. Итак, Агар с сыном, как сына звали? Исмаил. Ушли. И когда они шли через пустыню, ели то, что они взяли, пили то, что они взяли, и по пути вода закончилась. Но там же пустыня, зной, жара. Ребенок еще маленький. Они шли, устали, и ребенок валялся, плакал. Не мог идти, потому что голод и жажда. И мама тоже голод и жажда сидит и понимает, что мы не выживем. И смотрит на Исмаил. Жалко стало сердце, мама сжимается, плачет, ребенок тоже плачет. Говорит: но мы не выживем. Оставляет ребенка в это место и идет в другое место. Я не читаю, но вы читаете. Там написано Бытие, 21 глава, с 9 стиха. И оставляет ребенка в одном месте
Значит, чтобы не видеть, как ребенок будет умирать от голода и жажды. Вот. Как мама не может это вынести. Она отворачивается, идет, значит, ребенок все равно умрет, и, может быть, позже она сама тоже уходит в другую сторону. И потом появляется ангел. Послушайте теперь. И ангел говорит с ней. И потом мы читаем. Они хотели пить, потому что была жажда. И когда ангел приходит, 17 стих, 18 стих, ангел говорит маме: встань, подними отрок и возьми его в руку. Ибо я, говорит Господь, произведу от него великий народ. 19 стих. И Бог открыл ей глаза, Бог открыл глаза ее, и она увидела колодец с водой. Там не было вода. Давайте я вам скажу. На самом деле там колодец воды были. Библия, даже в других переводах, там не написано, что ангел пришел, сделал чудо и появился. Или появилась колодец воды. Нет. Колодец воды там была. Но она не видела это. То, что ты ищешь, давно уже есть рядом с тобой. Сегодня я помолюсь, чтобы ты начал это видеть. То, за что ты молился уже несколько лет, Бог давно ответил. Сегодня я помолюсь, чтобы ты обнаружил и увидел. Давайте я вам скажу новую благую весть. Большинство молитв христиан, которые обычно часто и долго молились о чем-то очень нужно и важно в их жизни, большинство молитв давно отвечены. Одна из причин, почему мы не можем наслаждаться этими ответами, потому что мы их не видим. Она плакала, дитя плакала, они ждали смерти. Ангел приходит, дает наставление, а потом написано, он открыл ей глаза. И она увидела, что, оказывается, там недалеко, на 5 метров дистанции, расстояние, был колодец. Но они ждали смерти. Несмотря на то, что колодец находится там. Она не могла это видеть. Почему? Когда мы находимся в расстройстве, в скорби, в обидах, в негодовании, мы можем стоять рядом с благословением и не видеть это. Сегодня я пришел сюда, чтобы у кого-то открылись глаза. То, за что ты молился годами, там, где ты стоишь и плачешь, Господи, где это? Это находится рядом с тобой. Это уже есть в какой-то сфере твоей жизни. Весь вопрос. Бог, открой мне глаза. Павел молится. Просвети глаза сердца ваше, чтобы вы начали знать, какие вы, как безмерно величие могущества. Это приходит только после того, как Бог просветил глаза. Они же взрослые в духе. Но Павел понимает, как бы они ни взрослели, они некоторые вещи не видят, они не знают, они не понимают, что в них есть большая сила. Они молятся, скорее всего, в Эфесе, эти епископы продолжали молиться: о Господь, дай нам силу, о Господь, дай нам творить чудеса, о Господь, как мы слышали в Коринфе, о Господь, о Господь. Павел говорит: я молюсь, чтобы Бог просветил глаза сердца вашего, чтобы вы увидели, чтобы вы узнали, что сила, которую вы кричите, давно есть где? Как безмерно величие, могущество его где? Аминь. Наследие, которое вы просите, наследие, которое вы ищете. Господь, мы стали твоими детьми. Мы хотим исцеления, мы хотим хорошие дома, мы хотим то-то, то-то. Бог говорит: чего они вопиют к мне до сих пор уже 20 лет, 15, 10 и 2. Чего-то не хватает. Когда Бог просветит глаза наши, мы увидим, то есть мы узнаем, какое богатство славного наследия, которое принадлежит кому? Подожди. Принадлежит или будет принадлежать? Принадлежит или будет принадлежать? В Библии написано, как от божественной силы мы имеем самое драгоценное благословение во Христе Иисусе где? На небесах. Мы будем иметь или уже имеем?
Хорошо, поведу вас дальше. Иисус Христос есть первенец. Аминь. Он вначале был единородный Сын Божий. Теперь стал первенец. Слово единородный перестал иметь силу. Потому что у Иисуса появились братья и сестры, точно такие же, как Он. Поэтому написано, что мы наследники Христу. И все, что есть у Бога, принадлежит кому? Иисусу. И все, что принадлежит Иисусу, принадлежит кому? Ты говоришь об этом без улыбки. Принадлежит кому? Вот. Поэтому я преклонил колени и сказал: Господь, я иду к моему брату. Что я могу поделиться с народом Божьим? Бог сказал: поговори. Я кому-то принес пробуждение сегодня. Что ты должен произойти с тобой? Весь вопрос, может быть, ты можешь не понимать меня, потому что не привык меня слышать. Но даже если не понимаешь, это слово, дух и помазание этого слова войдет в твое сердце. Ночью, завтра, послезавтра. Эти мысли не оставят тебя. Потому что Бог просветит глаза твои. Ты начнешь видеть колодец, который давно рядом с тобой. Некоторые едут куда-то, чтобы искать пророчество, чтобы искать помазание. Вы не видите помазание, которое я дам. Вы не видите колодец, который я дам. Чтобы это произошло, что надо сделать? Ангел открыл ей глаза, и она увидела, оказывается, что там, где она плакала, ждая смерти, было что? Колодец. Твой колодец находится рядом с тобой. Там, где ты сидишь и кричишь, наверняка мне надо уехать в Китай, чтобы тогда это произойдет. Ты что? Это находится рядом с тобой. Я пришел сюда, чтобы открыть твои глаза, чтобы ты начал видеть колодец, который ждал тебе все эти годы. То, за что ты молился 20 лет тому назад, Бог ответил. Этот ответ лежит рядом. Все, что есть у Иисуса, принадлежит тебе. И когда ты молишься, оно приходит рядом. Но ты не можешь видеть, потому что требуется, скажи, просветление. Скажи просветление. Скажи просветление. Просветление и открыть это чуть-чуть разные. Просветление тоже и открыть, но более глубоко. Скажи аминь. Поэтому он и говорит, чтобы Бог открыл вам глаза. У них глаза открыты, но не открыты глубоко. Поэтому он говорит 3 вещи. Вы зрели, но 3 вещи вы не видите. Если бы не так, он бы не сказал: я постоянно молю за вас, чтобы Бог просветил. Господи. Не один раз он говорит: я постоянно молюсь, я понял, что вы созрели, но чего-то вы слепы. Я поэтому продолжаю молиться, чтобы Бог глубоко очистил, открыл, просветил ваши глаза. Он говорит о 3 вещах. Доминирующие там фиши 3. Силы. Потому что вы действуете, как будто у вас нет силы Божьей. Знаете, сегодня мы живем в такое поколение, когда люди проводят посты и молятся: о, Бог, дай нам силы. Я сам так молился раньше. Еще нет. О, Бог, дай мне силы. Я прихожу: будь силен, не сились, нет у меня сил. О, Бог, дай мне силы. Ты что? О, чтобы просвети Господь, чтобы они знали, скажи, видели, как безмерно величие, могущество, силы его где? Конечно. Сегодня ты оставишь глупые молитвы, плакать, рыдать: о, Бог, дай мне силы. Но Библия говорит, сила уже есть, если ты принял Христа, потому что Он и есть сила наша. Другая проблема. Я вернусь в следующий раз, если мне позволят. Двойное откровение, просветление. Чтобы ты не только узнал, у тебя это есть, чтобы ты начал это переживать и знать, как она действует. Очень много людей имеют дары. Они не знают, что у них есть дары. Очень много людей знают, что у них есть дары. Они не знают, как им пользоваться. Дары проявляются у них через сюрприз. Они сами сюрприз. О, у меня что-то появилось. Конечно. Конечно. Почему? Скажи просветление. Давайте перечислим 3 вещи, и мы закончим. Так, как безмерно величие, могущество, силы вас, да? Второе, что он там говорит, чтобы узнали, какое богатство славного наследия, богатство.
наследие, то есть наследство, которое мы имеем во Христе, принадлежит нам. Не после смерти, а сейчас. Мы можем востребовать это, чтобы пришел на землю. Потому что мы в небо не летаем. Я не то сказал. Мы в небо ходим. Вы мне не верите, да? Некоторые из вас иногда во сне вы идете в небо. В небо дети Божьи не летают. Летают в небо колдуны. Дети Божьи ходят. Откуда я знаю? Из Библии. Бытие 6 глава. Так, надо забрать от меня микрофон, потому что откровения начались до утра. Смотрите. Написано, когда сыны Божьи, что сделали? Пришли. Нет, я смотрю, вы Библию читаете. Вы так любите пить в духе. Вам надо читать Библию тоже. Когда сыны Божьи пришли. Когда сыны... Нет, не здесь. Ты что открыл? Это Иов, 1 глава. Иов. Когда сыны Божьи пришли в присутствие Божье, да? Туда и прилетел сатана. Так написано. Так, все. Принесем Библию новую. Что вы читали новую Библию? Листай. Когда пришли сыны Божьи в присутствие Божье, туда и пришел... Я быстрее найду, чем... Открой просто Иов, 1 глава. Да. С 1 стиха, там все написано. Вот. И мы читаем дальше. И что мы там видим? Когда был день, когда пришли, скажи пришли. Подожди, нам учили, что ангелы летают. Почему написано, когда прилетели с земли в небо? Они пришли. Наконец-то вы вышли ко мне. И написано, между ними, что пришел? И пришел. Почему он не прилетал? Это другая тема. Мы в небо не летаем. Летают в небо колдуны. Я никого не хочу обидеть. Мы в небо приходим. Почему? Очень просто. Потому что во Христе мы имеем легальное место там. Написано, мы посажены во Христе. Я очень люблю. Моя ключевая книга в Библии – это книга Ефесянам. Мы посажены. Другими словами, Иисус является представителем наш. И в нем, и рядом с ним написано, не будем посажены после смерти, а уже посажены посредством веры. Поэтому верой, Духом Божьим, да, мы в нужное время, когда Бог хочет позвать нас, мы можем прийти в присутствие Божье. Иначе тогда надо вырвать эту страницу. Если этот дом является твой адрес, и у тебя в паспорт написано регистрация здесь, да, когда ты выходишь с автобуса, ты же можешь прийти сюда спокойно, открыть и зайти, правда? Конечно. Если кто-то будет мешать тебе, ты покажешь паспорт, где есть. У нас есть регистрация именно одесную Отца. Мы посажены легально через Иисуса, мы сидим там. В Библии так написано, посажены. Это Ефесянам 2 глава. Воскрес с Христом и посадил. Не посадить в будущее, сейчас. Поэтому, если мы посадим там, значит, мы имеем право туда идти. Аминь. Проблема у Иова была другая. Почему сатана приходит? Мы читаем об этом. Перешли, сыны Божьи, это ангелы тогда. Ангелы перешли, они не прилетели. И между ними пришел кто? Я знаю, что вы мне не верите. Смотрите, Яков видит сон. И он видит лестницу. И он видит ангелы, которые летают туда-сюда. Да? Нет. Он видит ангелы, которые? Конечно. Конечно. Которые поднимаются и спускаются. Поднимаются и спускаются. Поднимаются. Ангелы, которые летают, это другая работа, они делают. Но ангелы, которые с тобой, и ты своим духом, ты не летаешь в небо, ты приходишь. Скажи, я Григорий, никогда там не был. А сегодня ты будешь знать, что ты бываешь в небо. Проблема у Иова была, что когда Бог хвалился Иовом, потому что он единственный творил хорошие вещи на земле.
Потому что когда сатана приходит, всегда он приходит для того, чтобы обвинить. Поэтому он собрал, поэтому он говорит, я прошел всю землю, изучил все, собрал все плохое, доказать тебе, что не только я плохой, но те, которые ты говоришь, что вы будешь, они будут видеть детьми, они такие же хуже и плохие, как я. Но как только он сказал, он сказал, я пришел, Бог знает, опять начнет сказать, ну хорошо, между прочим, заметил ли ты ее? Послушай меня. Когда он начал говорить, они ты ли делали то, они ты ли оградил, они ты ли благословил. Послушайте меня внимательно. В Новом Завете, когда тебя обвиняют, когда Сатан начинает говорить, они ты ли благословили Григуар, они ты ли дали ему машину, они ты... Сразу Иисус начинает говорить. Послушайте меня. И поскольку Иисус находится на небе, Сатана может сказать, а ты откуда знаешь? Ты давно ушел оттуда, а я только что оттуда. И тогда Иисус сказал, Григорий, иди сюда. И я иду в небо и начинаю. Хорошо, я должен остановиться. Я иду в небо. Это благодать во Христе. Вы не поняли. Кто такой Иисус? Что Иисус делал? Иисус умер, грехи прощены. Это не главная работа Иисуса. Это начало. Иисус делал более глубокие вещи. Если я начну говорить о том, что сделал Иисус, служение, воскресенье, месяц не хватит без перерыва. То есть на сегодня Иов не имел эту благодать, потому что Иисус Христос не вочеловечился и не взял нашу форму, чтобы прийти в небо. Когда Иисус воскрес, женщина хочет поклониться и прикоснуться. Она сказала, он говорит, не прикасайся ко мне. Я еще не... Аминь. Поэтому, когда он поднимается, апостолы, да, последний день, прощаясь с ним, он поднимается. Все. Это был единственный полет. И теперь, чтобы идти в небо, не надо летать. Мы идем туда легально. Мы там прописаны. По необходимости мы можем идти туда. Иисус может звать нас. Тогда Иисус еще не было. Поэтому Иов, его обвиняют. Иисуса еще там не было в человеческом теле. Некого защищать. Иов не мог позвать его, потому что он еще не прописан там Иисусом Христом. Поэтому дух Иов туда не может прийти. Поэтому обвинение за обвинение. Это написано в Откровении. Клеветающие братьев наших и сестер день и ночь без перерыва. Но теперь-то он не может это сделать. Потому что там есть свидетель, есть ходатай, есть адвокат. Достаточно. Кто скажет, Григорий, как ты можешь сказать, что аргумент Иисуса может быть недостаточно? Подожди. Если аргумент Иисуса были достаточно, тогда Бог не поднимал на земле ходатаев. У Иисуса должен быть еще людей с земли, которые говорят, я на небе говорю, а с земли мои говорят. Я и они суд одно. То, что я говорю, то, что они говорят. И он умножает. Тогда ходатайство имеет силу. Ходатай, да? Конечно. Ходатай. Я знаю, что в этом доме почти все ходатай. Это ту работу, которую вы делаете. Вы даете Иисусу дополнительный аргумент. Мне кто-то сказал, как? Он же Господь все знает. Вы не понимаете, как Бог работает. Бог не работает, как ты думаешь. Иисус не бегает туда-сюда, туда-сюда. Скажи, а он все знает. Послушайте меня. Бог никогда не использует свою силу всезнающей, чтобы кого-то оправдать или кого-то обвинить. Когда человек говорит, Господь, я на колени, ты знаешь мое сердце. Господь скажет, ну и что? Я слишком много молитв. Все равно оставь меня в покое. Бог-то знает мое сердце. Ну и что? Ну и что? Бог разве не видит, что в Содоме и Гоморе творятся беззакония? Он же вездесущий, он всезнающий, но он посылает туда еще, в конце концов, 2 свидетеля в форме ангела. Пойду-ка туда, посмотрю, так ли происходит, как я. Он даже не говорит, как я знаю, как все знающие. Нет, он апеллирует на слышание, а может быть обманули. Поэтому 3 раз. Я знаю, раз. Мне сказали 2. Ангелы мои должны прийти на место проверить 3. Вот тогда я сделал вывод. Вот так Бог работает. Поэтому, когда ты кричишь, Бог знает мое сердце, это пустое. Ты ни о чем не говоришь. Это не молитва. Бог проверит тебя, как все знающие. Скажи, хорошо, знаю, а может быть я ошибаюсь.
А то скажи, должно быть еще ходатая. Поэтому ходатая очень нужны. Ходатай душа правда, сказать, он то-то, служит тебе и с потом, и с кровью. Господь, Бог-то знает, но ты должен додавить. Бог скажет, хорошо, знаю, услышал, проверь, точно так. И чудо не минует. Аминь. Подними свои руки, я помолю за тебя. Я вышел за рамки времени, поэтому я хотел, чтобы вы рано дали мне микрофон. Спасибо тебе, Иисус. Спасибо тебе, Господь. Мы сегодня молимся, не просто повторяя, но пропуская через все фибры нашего духа то, что было на сердце у апостола Павла, когда он молился за своих детей в Ефесе. Мы молимся друг за друга, и я молюсь за этот дом во имя Иисуса. О Бог, мы знаем, и мы свидетели, ибо видели и видим, как ты излил и изливает дух откровения в этот дом. Но сегодня мы просим, чтобы ты пошел дальше. Начни. Просвети глаза. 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 Просвети глаза во имя Иисуса, чтобы в этом доме, где раб твой служит день и ночь, о Бог, не может быть зря годы и годы служения. Наконец-то, в этом году, от сегодняшнего дня, когда я возвещаю голос в этом доме к небесам, Отец во имя Иисуса, чтобы это чудо просветления начало происходить с людьми в этой церкви, с твоими детьми, и особенно те, которые, Господь, эстафета, и вместе с ним они будут двигаться в серьезное служение. Я за таковы особо молюсь, чтобы они начали понимать, чтобы зрение, чтобы ты просветили глаза сердца, чтобы они начали видеть, то есть понимать, как безмерно величие могущество силы, которые ты вложили уже в нас. Чтобы они начали понимать, какое призывание ты призывали нас как святых, какое богатство славного наследия, те благословения, которые мы имеем во Христе уже на небесах, которые уже ждут нас. Не потому, что они нам нужны на небе, но потому, что они нам нужны на земле. Поэтому, Отец, во имя Иисуса, я молюсь, чтобы ты начал, Господь, Духом Своим, глубже открывать глаза, чтобы в этом доме дети твои не только просто видели видение, чтобы дети твои не только снились истолкования, не только пророчествовали, о Бог, но чтобы ты пошел глубже с ними. Господи, в этом городе, скорее всего, больше миллиона еще не рождены свыше. Это толпа людей, которые идет в ад. А для решения этого вопроса ты назначил церковь на земле. Господи, поведи нас глубже. Пожалуйста. То мало, что ты уже доверил нам. Мы видим, что в эти дни перестает работать как должно. Господи, у людей двойным образом сердце стало более каменное. Чтобы пробить, нам надо усиление, просветление. Нам надо больше, Господь, познания других вещей, которые сделают нас, Господь, властными в духе. О, Господь, который дает нам дерзновение и убеждение во имя Иисуса. Спасибо тебе, Господь. Подними свои руки, я молю за тебя. Я простираю жезл пастуха над тобою, ибо и я тоже пастух вместе с моим братом. Вместе с его жезлом я поднимаю над тобою жезл, который я держу в руке. Жезл пастуха. Во имя Иисуса Христа. Под влияние жезла пастуха. Я молюсь, чтобы твои глаза начали открываться.
Я молюсь, чтобы Бог начал просветлять твои глаза. Я молюсь, чтобы ты начал понимать то, что ты не понимал раньше. Я молюсь, чтобы ты начал разуметь то, что не разумели раньше. Пусть глаза твои начнут видеть. Пусть глаза твои начнут видеть. Я не говорю просто о видении или пророчестве вещи. Я говорю глубже. Пусть познание глубины Божьей начнет приходить к тебе. Глаза твоего разумения, глаза твоего сердца, глаза твоей веры, глаза твоего духа. Пусть разумение, было глубокое разумение с различных сторон, начнет приходить к тебе. Когда ты слышишь слово, чтобы ты видели глубину Божию, когда тебе пророчески, чтобы ты не циклились на слова, но чтобы ты видели глубину Божию. Когда ты поешь песни, не только чтобы танцевать, но чтобы ты видели глубину Божию. Пусть просветление приходит на тебя во имя Иисуса. Я молюсь, чтобы с завтрашнего дня, когда эта работа начинается прямо сейчас, с минуту, и в эту ночь Бог будет продолжать работать. Помазание этого слова я высвобожу тебя во имя Иисуса. И она будет работать ночь. С завтрашнего дня ты начнешь чувствовать то, что ты не понимал раньше, ты начнешь понимать. То, что ты пропускал в Библии, когда ты будешь читать, оно будет прыгать на твое сердце. То, что ты не замечал, ты начнешь замечать. Просветление во имя Иисуса. Просветление во имя Иисуса. Просветление во имя Иисуса. Аллилуйя. Спасибо тебе, Господь. О, я чувствую помазание здесь. Кто-то уразумел, что и у него тоже есть всемогущая сила внутри. Кто-то уразумел, что не обязательно поститься и молиться, чтобы Бог дал тебе силы. Если ты рожден свыше, она есть. Весь вопрос – научиться культивировать эту силу. Весь вопрос – разуметь, по каким принципам и закономерностям эта сила движется. Весь вопрос – научиться, когда надо высвобождать и каким образом. Кто-то понял, что он не пустой, что в нем есть та сила, которую Бог воздаст во Христе Иисусе, воскресив его из мертвых. Этот город ждет тебя. В этом городе и в этой области есть много колдунов. Но вы заметите, очень много детей Божьих избегают колдуни. Это они должны тебя избегать. Это не произойдет, если не произойдет просветление. Потому что ты начнешь видеть мир совершенно по-другому. Наступает время, когда тебя будут освобождать от бесов, а бесы будут освобождать от тебя. Наступает время, когда мы будем разрушать молитвы колдунов и экстрасенсов. Когда колдуны скажут, не молитесь, когда вы молитесь, у нас все рушится. Они начнут просить нас, чтобы мы не молились. Вы мне не верите, да? Я слышал, как люди уже говорили. Когда ты молишься, мне все, ничего не получается. Сердце бьется, я хочу к Богу. Не молись за меня, пожалуйста. Наступает время. Но ты можешь выйти на этот уровень, когда Бог совершает просветление над тобой. Аминь. Потому что просветление дает тебе видеть. Форма означает видеть и знать глубже глубине Божьей. Тогда ты знаешь, что у тебя есть. Тогда ты знаешь, какое наследие мы имеем. Тогда мы знаем, куда Господь нас призвал как святые. Аллилуйя. Ты не грешник, ты святой. Есть разница между грешником и святым. Вопрос призвания. Я благословляю тебя во имя Иисуса. Я благословляю тебя во имя Иисуса. Я благословляю тебя во имя Иисуса. А чего вы такие печальные? Спросили Иисус учеников. Ученики Иисуса, скажи аллилуйя. Скажи аллилуйя. Ибо Он воскрес. Скажи аминь. Вы очень спокойны. Я смотрю на вас во время, когда вы пили духа. Вы были такие веселые. Когда пришли за столом, чтобы есть, стали грустными. Но несмотря на то, что мне кажется, Слово Божье вошло в твое сердце. Я очень благодарю Бога за то, что сегодня Господь некоторые вещи радикально изменил вас. И вы будете надежными компаньонами. Пастор.